my friend. He's alive. What the hell? There's no time to lose. Barley loaded the supplies onto the helicopter. We still need to make a stop at the save point before returning to base. Let's go. I will see you as the last lab, old man. Вот гада. Ага. Сволочь. Gotta get to Ben. Those new law bastards are torturing Ben and feeding him to those damn shadows. Oh, I've got to hurry. Ты еще не пройти. On days like today, even a guy like me could believe in God. Ух ты. Ого. Патронов нет. Да, мало. Один патрон оставлю, хотя бы. Там не то чтобы нет, там заряжено 6 патронов, но, как говорится, маловато. Чё там стоишь-то? Ой. Куда? Залезай. О. Ой. Плохо. Гады, гады, гады. Загороди. А все. Черт. Лучше бы не говорил ничего. Возможно, убежал бы. Looks like the building was a refuge when the disease first spread. And now those crazies use it to store the supplies they steal. Просто непонятно, насколько бы ты здесь задержался. Ну, то есть, погрызли бы тебя. А в любом случае, видишь, мне надо было бы наверх. Ага, понятно. Да. Давайте быстрее, у нас выносливость кончается. Камон. Он там спит. Спал. А дальше там дверь, да? Я не вижу, но там зомби. Ух ты. Упс. Я думал, это что-то... That I was keeping in the shelter, and that the soldiers of the city defended with their lives. Now these rebels have them at will. An old friend, I found you. Hi. Ben, old fox, wake up. What happened? They knocked you out cold. I think I gave as good as I got. I told you I'd meet back up with you, didn't I? They took Stella, Randy. They're crazy. They're rebuilding by force. They're killing anybody that doesn't fall in line. What about my family? Have you seen them? I haven't seen anybody. They strung me up when I wouldn't go along. They took Stella somewhere else. Some kind of home base. If they've got your family, that's where they'll be. What about the safe point? It's all a lie, Randy. There ain't no safe point.
They're just using it to round people up and take them somewhere else. Then we have to get out of here. We have to find them. Let's go, buddy. I don't have the strength. You have a pretty deep cut, and you've lost a lot of blood. Look, Randy, a Christmas present. You won't be able to fly in this condition. We need to stop the bleeding. You'll have to wait for me here. I need to look for something to fix up those wounds. Today is my lucky day. What are you talking about? Even someone like me would believe in God on a day like today. Look behind you. Его не укусили, надеюсь? Это я надеюсь. Sit tight, Ben. I'm gonna get you some help. I'll be back as quick as I can. Ну, пойдем. Damn it! There's gotta be a first aid kit and some meds around here somewhere. I need to help Ben fast, or he'll bleed out. Да мы поняли. О, патроны зарядили, кстати. Это, наверное, ты в ящиках полазил. А дробовик проверь. Тоже дробовик зарядился. О, скорая помощь. Прошу о новом гриппе и путях предотвратить заражение. Новые болезни всегда удивляли нас, но всегда было лекарство. Это было в прошлом. А тут что? А, дневник. 3 мая. Смотри, там бомбардировка нарисована, да, я так понимаю? Трупы. Мы с Беном сделали странное открытие. Этой ночью мы укрылись в подвале клиники. «Мы там будем в безопасности», — сказал Бен. Мы вошли раньше остальной группы. Пахло плохо. Весь пол был в насекомых. Куски кожи и волосы. Там повсюду были волосы и кожа. А в центре комнаты я увидел 2 собак, мертвых. 2 собаки, что тоже искали безопасное место, я думаю. Они насмерть сражались за кусок гнилого мяса. И я задумался, ждет ли нас такая же судьба. Но они не сражались за мясо. Нет, я ошибся. В этом месте не было ничего, что можно было положить в рот. Там не было ничего, кроме лекарств, сывороток, таблеток. Они сражались насмерть, но умерли от передозировки лекарствами. Они стали первыми собаками, которые умерли с бесполезной ампулой морфия между клыков. Странная история. Ну да, как-то. С чего бы собакам какие-то лекарства пытаться разгрызть? Они обычно, наоборот, от них подальше держатся. А пройти-то нельзя было, да? Я так понимаю. Нет, там не горело ничего. Упс, ну как обычно. Вау. Там трупик светился. А я его обыскал. Почему-то с первого раза не получилось. Что это такое? Светится. Радио. Зашевелился, гад. Давай его. Порубаем. Падай. Ой. Скажет, интересно. It seems that someone left a message on a recording machine. The disease has spread throughout it like a virus in a daycare center house with carved floors. Ow. Ow. God. The pharmacy is on the other side of the elevators. Ooh. Нет.
живой. А как он выжил? Удачно упал, видимо, на остальных. Хитренький. Наверх или... Ха, интересный вопрос. Ой. Падай. Я же думал, там тоже встают. These memories, these thoughts. It hurts so much to think about my Lydia. Знаешь, судя по тому, что вокруг творится, я что-то слабо верю, что они живые. Максимальное здоровье увеличено. Хорошо. Угу. Радует. 3 месяца прошло. Сколько он их уже ищет-то? Вот, да, мне тоже почему-то так кажется. Плюс ему мерещится постоянно. Тоже как бы не к добру. Секрет. Абсурдное письмо доктора, который изучал болезнь в больнице. Согласно его словам, новая болезнь делает нас бессмертными. Да уж, бессмертными. Ну типа да. Все, да? Угу. Так, а куда дальше? Двигать надо, да? Угу, я думаю, наверх. Хотя, стоп. А их, наверное, можно было закатать тумбочкой этой, да? Нет, по-моему, так нельзя. Дробовик, патроны. Another recorded message of this doctor. The disease suspends time. It makes us permanent. That's the word. It looks like that doctor found what he was looking for. Он нашел это. Вот оно. Я хочу быть этим. Что? Странно как-то. Oh my god. Ну давайте, давайте, дуйте сюда. Организованной толпой. Опс. Бежим, бежим, бежим. А, так тоже можно. More and more recordings made by that crazy doctor. Так, ну еще кассета с записью доктора. Наверх? На буквы? Да, точно. Ой, двое. Да. Так, сначала разберемся, потом почитаем. Давай-ка я их приманю. Что там светилось-то? Труп. Это за дверью там шипят? Ты знаешь, я справа и слева шипят, не очень понятно. Вырезка из журнала «Наука и медицина», в которой говорится о клонировании людей. Один из этических страхов, о котором говорится в статье, это улучшение нашего генетического наследия. Не успел.
Ты один остался. And something to close up Ben's wounds. Ну как, есть тут что-нибудь? That's everything. Let's get out of here. А, вон поверху, ага. Угу. Черт, там эти. Да, вижу. Давайте идите сюда. Молодцы. Огурцы. Доктор. Карла. Гамолка. Документы. По имени просто совпадение, да, я так понимаю? Да, я думаю, совпадение. Как она, то есть... Ну... Я понимаю, поэтому и риторический вопрос такой задала. Не пойму. Вниз или налево? Налево вроде можно. Вниз вроде тоже можно. Нет, вниз не стоит. Вон туда наверх, видимо. Оп. Еще что-то. Часы доктора, который обрел бессмертие. Они остановились сразу после полуночи. 0 часов 2 минуты. А... Не понял. Вниз получается. Или как? А куда вниз? Там все-таки? На ту сторону? А куда на ту сторону? Странно. Ну, перепрыгнуть и там спускаться. Может, все-таки вниз? Я не знаю. Оп! Черт, вниз. А-а-а! Ух ты, черт побери. Ау, стул гребаный поставили тут. Бегом! Shit. I better get out of here quick. All this should make you feel better. I think so, Randy. I think I'm feeling better. Although I would have liked to see one of those nurses show up from back in the old days. Oh, those uniforms. You remember how to do it? If there's gas in it, I promise you I can fly this thing. Bingo! What did I tell you, buddy? If they've taken her to the safe point, from the air we'll be able to... find her. Ben! Are you okay? I'm a little dizzy. And I'm sad, Randy. I miss my wife. I want to be with her again, buddy. I'm tired of this job. Think at least she didn't have to go through all of this. We're like old men, aren't we? All our talk is filled with the dead. All the people we loved. Not around anymore. We're alone. Look, Randy. The safe point. You should be able to find them from there. At least I brought you this far. Да, похоже. Are you okay? Ben! Ben! Wake up!
Ого. Wait. This is my neighborhood. This is my street. I don't like this. This was the day. The day the shadows destroyed our town. This is my home. I don't want to go inside. Shannon. Lydia. No. This isn't how it happened. You weren't here. Не дошли мы. То есть он, получается, вспоминает постепенно. Это он просто у него... Это он просто, получается, у него защитная реакция организма, мозг отфильтровал это дело. Ну, видишь, непонятно, что там было, то есть... Ну, он постепенно все равно все вспоминает, вспоминает. Да, вспоминает. Бен died in the accident. Bloodstained fragments from the safe point. The new laws lie. It looks overrun. Shadows can't be stopped.